Подписки, сегодня я буду закрывать опять кейсы. Меня уже бесит открывать эти тупые кейсы. Все это последнее видео, потому что бесит уже. Вот я открываю. Вот я буду их открывать, пока мне не выпадет аркана. Конечно, вы помните, в прошлой серии мне выпало 2 арканы. Еще один дипломат. Я уже про открывать под этим штукам. We love nice! Что-то у меня одна крутая фигня падает. Как может быть фигня крутая? Так. Говно. Не окупает даже эпик, представьте, не окупает. Ну, Мёрдер, докажите, он очень красивый. Или как он читается? Мёрдер. Сейчас в Макдональдсе сижу. Ну, то есть я сижу в машине и жду, пока мне мама придет в Макдональдс еду. Давайте откроем 50, а потом откроем кейсы. О, вы мастер, найс. Еще один эпичек. Блин, еще один дикий мастер. Еще! А вы мастер, чё за... Еще Уивлав, что за покемон? Найс, эпик. Я в шоке. Еще один эпик, найс. Еще... Что за покемон? Еще один эпик, найс. Сейчас будет рарка. Эпик. Рарка. Так, рарка. Эпик, найс. 55 предметов. Так. Сколько аркан прилетает? Давайте один откроем. Не фастом. Найс эпик. Найс эпик, найс. Последний кейс. Говно. И покупаем 30. Ой. Да блин. Вы издеваетесь. Давайте 30. Да. Ох. Хочу сюда. Буду фастом открывать. Найс, Лего. АКС, вот. Ред, что-то там, не понял. Шарк. Про. Говно. Я ничего не знаю, я ничего не видел. Спасибо большое. Бабазури выпал. Найс, Винджер. Винджер. Статрек. Говно. Еще один Фомасфори, найс. Конечно, Фомасфори он вообще мало стоит, да? Не знаю почему. Он же такой красивый, но мало стоит, пипец. Я в шоке. Ой. 6 скинов мы уже купили. Кейсов, то есть, а не скинов. Винджер. Найс, Винджер. Так, не собираю, конечно. Ну, ладно, в принципе. Даже не хватает чуть-чуть. Ну ладно, 6 выебал. Откроем сейчас быстренько.
Ну, может быть, заканчивать видос что-то уже очень быстро сегодня. Видео заканчивается. М4 хочу, М4. Tactical. Starfall. Лич. О, айс какой-то. Это Попа Пеннивайз. Айс. Это Попа Пеннивайз. Айс. На запястье. Она жрет моих какашек. Ням-ням-ням. Это Кука хочет. Пеп. Что за покемон? Хей, рататататон. Хей, рататататон. Хей. Что за покемон? Рататуй. Открываем еще. Да блин, быстрее хочу уже. Мне ведь только наггетсы купят. Говно в говне повоняет. О, всем до свидания. Было рад познакомиться. Всем пока.